Каждая морская э, держава имеет обязательство перед международной морской организацией обеспечить э, безопасность плавания своих судов во всем мире, э, обеспечить безопасность э, плавания э, судов всех флагов в зоне своей ответственности и э, выполнять работы, связанные с возможными э, аварийными случаями, работа по и спасанию людей э, в этих аварийных случаях. Значит, с этой, исключительно с этой целью был создан э, этот координационный э, центр по э, координации действий э, для, в первую очередь, спасения человеческой жизни на море. Э, на сегодняшний день э, региональный центр существует э, в городах Одесса, Севастополь, Керчи, и Мариуполь. Но, тем не менее, их действия нужно было координировать и, и управлять ими непосредственно из э, Министерства транспорта и связи для того, чтобы орган управления имел возможность постоянно наблюдать за ситуацией, которая находится на море в зоне ответственности. И министр транспорта, и сейчас министр инфраструктуры господин Колесников является головой Координационного совета по поиску спасения на море. В это помещение с помощью современных технологий телекоммуникационной связи сведена общая информация со всех береговых станции автоматического э, слежения за судами. Эти э, э, станции принадлежат на сегодняшний день тем организациям, которые занимаются каждым своим направлением в сфере безопасности и судоходства. Это в первую очередь э, державное э, предприятие э, морских телекоммуникаций «Морком». Это э, наша самая главная лосманская организация э, «Дельта Лосман» и э, государственное учреждение э, «Госгидрография». Они имеют для своих целей каждую свою систему наблюдения за береговыми объектами, за, за теми объектами, которые находятся на море. Задача была объединить все эти систем, системы в одну единую систему и объединить так, чтобы вся информация обо всех движущихся объектах на воде могла передаваться в одном формате, в одно место. Эта задача в принципе была достигнута. В общем-то, самое сложное было объединить все в один формат раз и передать суда в режиме онлайн Минтранс-2. Объемы информации достаточно большие, поэтому пришлось использовать самые современные средства телевизионной технологии. На этих экранах отображается информация о всех судах, которые находятся в зоне ответственности Украины. Это Черное Азовское море. По сигналам судов можно э, определить, э, что это за судно, куда движется его э, современный курс и скорость. Значит, э, при подаче более расширенной информации можно иметь полную информацию о судне, какой груз везет, э, когда какой порт приходит и так, далее, и так далее. Сейчас мы имеем возможность полностью наблюдать за всей э, надводной установкой, значит, полностью производить мониторинг надводной установки в зоне нашей ответственности. Кроме этого, на другой монитор выходит информация, которая поступает от Всемирного центра получения информации о суду и позволяет показывать, отображать информацию не только ту, которая находится на этих мониторах и связана с зоной ответственности Украины, но и получать информацию обо всех судах, в частности украинских судах, в основных регионах мира. При этом мы имеем возможность получать информацию не только в электронном виде, в виде карты, но и есть возможность получать эту информацию в виде спутникового снимка. То есть практически любой регион, любой порт мы можем с помощью увеличения значит, установить необходимый масштаб и увидеть полностью, что находится в этом порту, либо на подходе к нему. Включая значит, те же самые данные о судах значит, и данные о том, когда, как они пришли в порт или уходят из него. Кроме этого, в этот центр была сведена информация практически от всех морских торговых портов видеоинформация. То есть в связи с введением кодекса по охране судов и портовых средств каждый порт установил в себя специальную систему по охране портов, и частью этой системы является система видеонаблюдения. Со всех портов нам поступает сюда в виде информации. Мы практически э, можем э, путем переключения значит, в каждом порту посмотреть, что там происходит. Это нужно не для того, чтобы посмотреть, как ведется какая-то поручная разрушительная работа, оценить общую ситуацию в порту раз и э, значит, э, наблюдать за э, той частью водной поверхности, которая прилегает, на которой движется сюда. Э, кроме этого, э, такие же видеосигналы поступают тут уже установленных. Э, Видеостанции наблюдения нашей лосманской компании Delta Lossman в основных местах. Это Измаил, это порт Южный, это порт Севастополь. И мы имеем возможность наблюдать уже за реальным движением судов и оценивать реальную степень безопасности. Трафик достаточно серьезный, достаточно большой, и значит, одна из ну, сложных задач была обеспечить суда поступление информации, чтобы мы могли в интерактивном режиме ее наблюдать. Создание такого центра в наших условиях, в современных условиях является необходимостью. Нечто подобное есть во многих странах мира. И значит, то, что мы пытались создать, с учетом того, чтобы мы смотрели не только на, с точки зрения сегодняшнего дня, но и с точки зрения завтрашнего дня, на мой взгляд, нам это удалось. Создание любого подобного сооружения и подобной системы начинается, в первую очередь, с создания технических каких-то предпосылок. Это либо проект, либо техническое задание. В общей сложности на это было потрачено приблизительно около полугода. Значит, как раз само техническое воплощение значит, произошло достаточно быстро, за период меньше месяца. При этом хочется отметить, что у Кормаришлоту удалось провести работу, чтобы для этого не были привлечены государства, бюджетные деньги совершенно. Это произошло за счет предприятий в отрасли. Этот координационный центр работает круглосуточно, без перерыва. Само помещение координационного центра совмещено с помещением, где находится дежурный агентство морской безопасности, которое также круглосуточно получает информацию от всех предприятий, от всех объектов морского и речного транспорта и в первую очередь получает информацию о аварийных случаях. И соответственно дальше происходит реагирование по общей установленной системе реагирования. Вот это вот нахождение постоянное здесь, в этом помещении оперативно-дежурных, которые при получении любой информации об аварийных случаях, либо любых сразу докладывают ее как оперативным дежурным министерству, так и оперативным дежурным всех заинтересованных министерств. В первую очередь МЧС, пограничникам и так далее. И так далее. Значит, эта система, ну, наверное, в первую очередь более актуальна и более приемлема для случаев, связанных с возможным поиском и спасением на море в случае там, гибели, либо какие-то аварии судов. Мы сразу можем оперативно наблюдать, что это за судно, где оно находится, значит, все, узнать все его данные, значит, прямо отсюда из этого центра связаться с судовладельцем, связаться с береговым центром, который находится поблизости и через него, значит, установить связь с самим судном, если, конечно, там ситуация не настолько экстремальная, что экипаж не может даже говорить.